я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. На приеме. Прости, сержантизм, я понял, что ты не пройдешь. Куда еще развернуться, вправо, влево? Ведем огневой бой. Веду огневой бой. Все-таки в Москву позвони, а то тут у нас говорят незначительные конфликты по телевизору. И это значит бои в окружении и уничтожение контролей. У нас 13 его осталось. Нас осталось мало. Плюс у нас еще вооружение с собой. Вооружение. Что идет? Помощь, но я пока не знаю. Колонну, которая к нам шла, заблокировали.
Вига, прием.
А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. У нас 2 300, 1 200. 13 его осталось. У нас осталось мало. Плюс у нас еще вооружение с тобой. Вооружение. Красиво, мы будем решать сами. Будем решать сами. Спасибо вам за помощь. Красиво, мы будем решать сами. Будем решать сами. Спасибо вам за помощь. Четвертый прием. На приеме. Прости, сержантиза, я понял, что ты не пройдешь. Куда если развернуться, вправо, влево? Ведем огневой бой. Веду огневой бой. Все-таки в Москву позвони, а то тут у нас говорят незначительные конфликты по телевизору. И это значит, что в бои в окружении и уничтожение контролей. У нас 13 его осталось. Нас осталось мало. Плюс у нас еще вооружение с тобой. Вооружение. Что идет? Помощь, я пока не знаю. Колонну, которая к нам шла, заблокировали. Идет бой.
слышал тебя прием. Будем решать сами, будем решать сами. Спасибо вам за помощь.